А, я хотела бы снять видео О, кукле, вы слышите? Вот сама кукла. Ну, давайте к ней же и перейдем. Ну Вот сама скилла. Вот. У нее черно-оранжевые волосы. У нее тут закрученные. Вот э, тут а вот видите вот хвостик, как бы отсюда идет распущенный волос. Но я и собрала. Вот. У нее вот такие вот рисунки. Вот. Э, на глазах вот точки есть сбоку рисунок на ротике ее и на губах у нее такие вот полоски и носик у нее черный вот и вот где брови у нее тоже вот тут за крючком, вот как мы увидим вот вот сама скелета. Она очень обыкновенная, но в ней, можно сказать, даже ничего нельзя потерять. Ну, если только ожерелье, если оно у вас отпадет. Ну вот, такое вот ожерелье. Она оранжевая. Это от ее бабушки перешло к ней. Посмотрите серию Монстр Хай, и вы... Там будет нарисована скелета, и так, как она рассказывает о этом жерельке. Вот. Это на сайте монстрхай.ру. Вот. Вот. Это у нее обыкновенная платочка. Вот доказательства. Это просто юбочка. Она разноцветная. Вот. У нее пояс с черепками коричневого цвета. Вот. На руках у нее тоже есть браслетики. Вот, вот. Браслетики. Вот. На браслетиках, можно сказать, как бы нарисованы розочки. Здесь вот. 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 Здесь розочки. Здесь вот. Это вот тут, вот, видите, как бы заклепка, но на самом деле надо, нужно убирать руку и снимать целый браслет, вам не нравится. Но другой нету. нее вот такие вот руки. Вот. Вот. ее ноги. Вот ее туфли. Но в туфлях они очень обыкновенные, зеленого цвета то, что. И вот они вот сравниваются, наверное, с землей. И под ними черепки. Да и цветочки, кажется. Тут какие-то цветочки, цветочки. Ну и вот. вот. Я покажу то, что вот у нее сзади есть позвоночник. И вот если мы уберем до да, платья, но я не хочу, вот, вот, мы можем заметить, что у нее есть ребра. Вот тут такая вот пластинка, чтобы, ну, когда мы одеваем платье или что-нибудь сделаем, чтобы она ничего не падала, ну чтобы у нее вот это вот косточки, а то платье будет проваливаться вот сюда вот, так проваливаться. Ну вот. Книжки, аксессуары. Сейчас вам покажу. Это вот чемодан. Она есть корич как называется. Ну вот. Ручка можно поставить на вашу удобную, ну для вашей куклы на удобную, ну на удобную как как ваша кукла хочет э, ручку поднять выше или ниже. Ну вот, она отпускается вот так. Это в виде э, позвоночника, вот, как мы видим, тут луны. Вот, вот, он сам фиолетовый, вот. Это сзади мы так видим его. Да, это сзади. Вот, а впереди, вот, как мы увидим, тут черепок ее. И тут и розочки нарисованы. И тут тоже вот ватроночка. Он открывается. Я туда уже положила. Вот. Вот от Клода. Вот у меня вот их тут много. Это от, Вот, как мы увидим, вот тут -то. показывает то, что из пластика то, что... чтобы тут можно что-то было положить. И она показывает что тут -то очень мягко. А еще, если вы не заметили, то у скелета есть такая вот полосочка, которая плавится. Вот. вот. И сзади тоже вот. По линии вот она ней э, шел дневничок и расческа. Ну, расческу мы уже знаем. Сейчас я вам принесу, э, сейчас я вам принесу э, ее дневничок. Вы пока послушайте музыку. Right start, thief, heart, I, ну вот я и пришла. Вот это ее такой дневничок. Тут ее вся семья она в рамке как бы из цветочков. Ну вот. Тут написано и Коловекс. Ну вот, мы открываем первую страничку. Тут вот на разных языках мы знаем. Тут можно сказать, есть много рисунков. Ну, например, вот эти вот заколючки Тут есть и на русском. Вот на русском. Если вы видите, вот. Ну, а еще что вон И вот. Вот это мне вот очень понравилось. Это вот сама скелета. Это наверное, на каком-то на, выступ... ну, на каком-то концерте или что. Тут вы, где выпуск... Вот. Ну, какая-то, не знаю, оркестр или что там играет скелетики. Ну вот. Мне понравился этот очень наряд, такая классная она здесь. И вот. Это вот тоже кажется. Нет, но это не она, мне кажется. Или это просто ее стиль. Ну, как она может одеться. Ну вот, а в конце вот тоже она есть. Вот танка тоже из этих цветочков. Не на хвостике цветочек. Вот. Где вот я вам показывала вот этот ее позвоночник. Вот хвостик такой. Тут монстр хай. Вот. Вот такой вот. Ну и на этом все. Всем, всем пока. Ставьте лайки вверх. Подписывайтесь на мой канал. В комментариях. Всем пока.